9 мая, День Победы. Отмечаем мы в лесу и нашли место хорошее, не занятое, потому что все места заняты, а мы вот пришли на это пепелище, но у нас свой столик. Так что будем сейчас располагаться. Людей, если получится. Камера что-то глючит, но я на телефон буду снимать. Сейчас покажу стол. Если вот эта общая картина, общий план, набрали столько еды, будем здесь жить теперь, пока все не съедим, да? Вот, хорошо. Очень прекрасно. Всех поздравили. Сегодня уже, открытками в основном, через WhatsApp. Вот. И кого в машине по телефону я поздравила с Днем Победы. И своих друзей тоже в интернете я поздравила самых любимых. Селенка из Тореза и кто у меня Так, в контакте? Саша Катю снимает там. Да. Я сниму, Тогда Тамарочка еды Тогда я вот так сделаю, привезла много. чтобы он... Да ладно, я уже сняла. Так, теперь начнем отсюда. Салат с морковкой, с сыром, с яблоком. Вот, красиво положила. Да, ладно, потом. Вот это у меня скумбрия копченая. Посмотри, как я украсила. Вот эту скумбрию, ты видишь, как я украсила? Это вот эту скумбрию? Да, копченая. Вот это колбаса, я колбасу. Что спросил, не знаю. Как я украсила колбасу? Хорошо, красиво. Ой, камера. А самое главное, я сделала икру. Там масло и огурец внизу на скорую руку. И главное, у меня символ нашей СВО. Вот такая вот у нас буква Z здесь. Мы за правду, за победу. Вот. Да. Пирожки с капустой, огурцы. Вот салат из морских водорослей, из морской капусты. Ты видишь, какой салат? Слушай, а вилки, ложки Яйцом. есть? Есть. Вот это вот у меня холодец с тижонской горчицей. Холодец зеленый, там много лука, петрушки, еще и крапивы и сныть. Вот, если хочешь попробовать. Ну, попробуй. А это у меня сморчковая шапочка, только ее из-за ягодок не видно. Я уже украсила, а то они бледненькие такие, на вид желтенькие. Сейчас покажу, какой. Это яблочко. Сейчас Так, ты покажу. Катю сюда будешь садить? Вот у нас напиток сегодня вот такой. Да. Это хорошо. Но сейчас будем праздновать. Компания у нас небольшая, но очень даже приятная Очень даже и хорошо. хорошая. Компания такая. И погода сегодня хорошая. Вот Ой, теперь слава еще Богу. раз сниму, А в как Москве? ты разложила. А в Москве Блинчики снег шел. шел, когда был парад. Ой, Тамара, открой, пожалуйста, термосы, я покажу. Помимо этих Который салатов. этот или этот? Там картошка, ну давай Вот картошку покажу, да. Слушай, как это так Элементарно, очень просто. Ты крути как надо, во. Дай-ка я. Я осталась. Резинка, ну ладно. Ну, я ж ее назад могу. Ну ладно, все равно. Так, Картошка, ты смотри. ну-ка. Ну, хорошо. Ой. И О. твои котлеты не хуже, я думаю. Ну, что там? Булочка, мясо, Угу. Отлично. соль, перчик Да. молотый. Вот Ну, такая одним вот. словом, Да. всё, что Всё как надо. надо. А День Победы. Господи. Мы приехали в лес, уже отметили. Конечно, сходили в лес. Посмотрели грибы, строчки. Мы их не нашли. Раньше мы их здесь немножко нашли, собрали. Компании по всему лесу. И в мае еще растут молодильные грибы. Но мы их нашли только однажды. И с тех пор их нет. Костер! Давай, начинай. Начинать? Да. Костер давно погас, а ты все слушаешь. Ночное облако скрыло луну. Я расскажу тебе, как жил с цыганами и как ушел от них и почему. Слов нет. 9 мая. Люди отдохнули, костер не залили, не засыпали, не потушили. И вот теперь мы с ним будем, с костром, разбираться.
собираться. Но надо растащить немножко, Я чтобы стащил уже. всё. чем-нибудь присыпать. Мгм. Вот, сволочь, вон то бревно как горит еще. Огоньки, смотри, какие. Вон. Огонь настоящий, смотри, оно бревно внутри горит. Все, пылает аж. А воды у нас в машине сегодня нету уже. Пашу Ливы еще звонят. Сейчас. Саша немножко воды нашел. Ого. Алло, алло. Привет. И вас с праздником. Теперь мы сегодня сейчас в лесу. Мы с Тамарой тушим костер. Эти туристы не потушили, мы тушим чужой костер. Уже дело к вечеру. Мы уже погуляли, выпили коньяка, отдохнули. Ну вот, теперь у нас проблема. А как ты там? Ага. Ага. Как называется? На этом мы заканчиваем. Всем пока-пока и до встречи.